всем привет, с вами Егор, и сегодня я вам покажу, как сделать механический камин. Вот так вот он будет выглядеть, занимает он не так уж много места. Давайте проверим, работает он. Вот. При нажатии рычага он загорается, при повторном потухает. Давайте построим. Делаем раз, два, три, четыре. Вот так вот. Делаем вот тут вот так. И копаем яму 2 блока вниз и 3 в сторону. Ставим вот тут 2 раздатчика. Вот тут 2 легких поршня, адские камни. Подходим сзади, ломаем вот эти 2 блока. Ставим редстоун на раздатчики на вот этот блок. Ставим на правый раздатчик красный факел. Ну, теперь вроде все готово. Осталось только в раздатчики положить зажигалки и поставить рычаг. Давайте поставим рычаг и возьмем зажигалки. 2 зажигалки. Но если вы одну положите, например, 2 вот в одну, раз, только один загорается, видите? А надо 2 положить. Вот в этот. Теперь оп, оп. А чтобы еще красиво было, вот так вот железными прутьями. И вот вам каминчик. Вот такой вот камин красивый. Посмотрите. Одинаково. Чтобы вы мне не говорили, что этот там ты как-то так построил, а этот так. Этот работает, а этот у нас не работает. Вот так вот. Оп, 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 оп. Ну все, с вами был Егор. Всем пока.